Всем привет! Сегодня мы будем обрабатывать подстаканники наши, которые мы залили в прошлом видео. Смотрите, вот такие у нас вот есть подстаканники. Значит, сейчас я свет направлю. У них есть такие вот проблемы. Как я говорила, с этими формами есть проблемы в виде пузыриков, которые не выходят со дна. Так вот, особенно в углах это огроменная проблема у этих форм. И если вы посмотрите, вот здесь прям образуется прям такой острый, очень острый, пупырчатый, так сказать, с провалами край. Есть несколько способов, чтобы обработать вот эти вот края аккуратно. Ну и желательно без пыли, да, правильно, особенно в условиях квартиры. Значит, я обрабатывала в своей практике данные края всякими разными способами. Первый способ это был гравер. Сейчас я выведу фотографию здесь. С помощью специальной фрезы, которая тоже, по сути, из себя представляет такую же наждачку, только более крупную. Вот. И точно так же спиливаешь края, убираешь все неровности. Особенно этот способ подойдет для тех, кто заливает подстаканники на оргстекло с силиконом, потому что там очень много погрешностей, и спиливать там нужно иногда бывает очень много, потому что кое-где бывает смола вытекает, все это застывает прямо вот, зависит от того, как ты герметиком поработаешь. Я уже обработала один из подстаканников, обработала его простейшим способом с помощью обычной маникюрной пилочки. Это максимально беспыльный способ. То есть мы вот так вот спиливаем грани, которые нам кажутся острыми и которые мы видим, что они дефектные. И пыль не летит во все стороны, как, например, от гравера. Потому что когда я работала гравером, от гравера были просто на всю комнату облако пыли. Вот, поэтому я работала с ним только в, так сказать, складском помещении, где на пыль, в общем-то, пофигу. Есть еще варианты. Я видела, девочки используют маникюрный набор, всякие точильные станки, всякие фрезеровочные, в общем, всякое разное оборудование. Но вот это самый простой и самый сподручный способ для того, чтобы обработать подстаканники. Сегодня мы этим и займемся. Вот, смотрите, вот здесь вот в этих вот моментах, когда пыль сейчас начала садиться, начала пилить, видите, да, вот эти вот все пупырышки, они проявились. Ну, то, что на камеру особо не видно, но вот в эти вот дырочки во все сейчас забилась пыль, и она проявила их, так сказать. Вот это все нам сейчас нужно спилить. Ребят, если у вас пилочка забилась вот так вот сильно, как у меня, пылью, это легко поправимо, ее нужно просто взять и помыть под струей воды. Дать высохнуть некоторое время, и потом можно снова использовать, также пилить. Потому что если вы начнете на мокрую пилить, то вся пыль снова забьется сюда обратно. Итак, ребят, после того, как мы зачистили, зашкурили все края, они стали у нас гладенькими. После этого нам нужно помыть хорошенечко наши подстаканники от пыли, вытереть их насухо, желательно какими-нибудь сухими платочками, которые мы использовали, когда заливали данные подстаканники.
Вот, и после этого можно уже приступать к тому, чтобы покрывать жидкой поталью. Я использую жидкую поталь от Resin Art, поскольку блески у нас серебристые, то использую тоже серебристую поталь. Заметили, у меня баночка поюзанная, потому что я активно пользуюсь ей. Вот, теперь мы просто будем кисточкой покрывать торцы, ну и нежелательные царапки тоже буду покрывать данной поталью. Ребятки, ну что, закончили мы покрывать поталью наши изделия. Получилось достаточно красиво, мне прям правда очень нравится. Посмотрите, как нарядно, празднично. Я сначала подумала, что очень слишком как-то многовато блесток, а сейчас смотрите, как красиво смотрится, как нарядно. Прям, честно говоря, даже подумываю их разыграть. Что вы думаете на этот счет? К Новому году, как вам будет такой розыгрыш? Пишите в комментариях. Гляньте, какие они красивые. Прям прелесть. Такой красивый узор здесь вот. Ой, прям себе бы оставила. Но, к сожалению, не могу. Буду переезжать, и мне их совсем некуда делать. Может, маме подарю, если вы не захотите себе такой. Прям мне нравится. Ну все, ребят, все, кому понравилось, ставим лайк, подписываемся на канал, пишем свои комментарии. Всем до скорой встречи! We could be more.